Я заново вышла в эфир, ребят. Потому что час времени прошел, и эфир отключается, блядь, автоматически. Последний вопрос был, типа, меня постоянно избивает парень, что делать? Если честно, ничего, ждать, пока он тебя пришибет нахер. Все, больше ничего не надо делать, просто сидеть и ждать. Потому что если до сих пор ты ничего не сделала и даже это спрашиваешь у посторонних людей, соответственно, ну, ясно все. Потому что, как мне написали, адекватная, там, тра-та-та, потому что адекватная, уважающая себя, уважающая в первую очередь себя девушка, женщина не будет терпеть побои, что ее постоянно мутузят. У вас вот при первом каком-то конфликте, как внутри должен срабатывать этот инстинкт самосохранения. Вы должны понимать, что нельзя находиться с этим человеком рядом, потому что сегодня он тебя отпиздил, а завтра он тебя зашиб нахрен. Не знаю, видели в интернете вот недавно в Инстаграме видео, где соседи пытались в хату пройти, где девчонка приехала к бывшему забирать вещи, он ее начал там избивать, она орала там как потерпевшая. Соседи пытались ломануться в квартиру, вызывали ментов, менты не приехали 1,5 часа, и он ее задушил в итоге шнурком от чего-то там, от утюга или еще чего-то. Алло, здравствуйте. Че сидим, я не пойму, кого ждем? Смерти, походу, своей. Ну, это так, философия. А вообще совет, если ты спрашиваешь, что делать, тогда уже ничего не делай, сиди, жди. Потому что адекватные женщины все-таки, вот здесь я могу сказать про адекватность и неадекватность, они бы ушли. Они бы убежали. Потому что эта угроза идет не то, что там твоим чувствам, еще что-то, твоей жизни в первую очередь. Не ценишь ты мало того, что себя, так еще и свою жизнь. А это хуже. Да, он издевался ну там не 3. По-моему, там 1,5 или 2 часа. Он ее бил, там она орала, это звонили этим ментам, там и слышно было ее ор. Они не приезжали. Он ее в итоге задушил и сел. Недели 3 назад чуть не убил любимый человек. И что вы сделали? Что вы сделали? Ну, или 3,5 часа. Ну, в общем, я, может, там не помню уже. Ну, суть вы поняли, значит, вы видели это видео и понимаете вообще, о чем речь. Что такого быть не должно. Вызвала полицию. Да, полиция, ну, по сути, тоже вот надеяться на полицию. Не факт, что они вообще тебе помогут. И не факт, что они успеют тебе помочь. Понимаешь? При первом, я вот, так скажу, на личном опыте, ну, меня, конечно, не мутузили там до полусмерти, но мы когда с Глебом познакомились, он очень импульсивный такой, ну, по своей натуре, когда буханет. То есть, когда он трезвый, он адекватный человек, но когда буханет, там вот шторка падает. И мы там знакомы-то были, он за мной ухаживал туда-сюда, я не знаю, 2 недели, может быть. И он там что-то трын-тын набухался, и белку словил, и, короче, швырнул в меня креслом, вот таким вот кожаным. Просто что-то там. Я, конечно, охренела, потому что это первый раз в моей жизни, типа, такая ситуация. Я вообще была в шоке, я его боялась. Ну, эту ночь я его боялась. Я там с девчонкой жила в комнате, он в другой комнате. Ну, мы на одной квартире жили, в разных комнатах.
Но это было, надо было еще просто с этой же ситуации на следующий день сказать: пошел нахуй вообще от меня, не подходи ко мне, до свидания. Ну, типа, я такая, ну ладно, ну, пережрал. Он там потом и ползал на коленках, извинялся, прости, прости, там, ты, ну, вот это вот все. Но я говорю, девочки, вот эти вот мелочи, это и есть вот эти вот звоночки вот этим вот ситуациям. Поэтому больше такого, конечно, в моей жизни не повторялось и не повторится. Я пожалела его родителей-пенсионеров. Хорошо. Ты пожалела его родителей-пенсионеров. А себя ты почему не пожалела? Почему вы думаете о других? Почему вы думаете о других, о каких-то там родителях, пенсионерах? Я все, конечно, понимаю, родители это святое, но это не твои родители, это не ты даже. Почему ты должна их жалеть? Ты должна себя жалеть, любить, ценить и уважать. И вот такой вот болт класть на других, если дело касается тебя. Печально. Знаете, сколько мне в директ пишут вот этих вот историй? Это просто жесть. Там и про побои, и про измены, и про что только, и про унижение, и про вот это вот, знаете, вот это абьюзеры, когда вот доминируют прям над женщиной мужики, вот она не может вырваться от него, там, я боюсь, я его люблю, там, у нас дети, тры-тэ-тэ. Ну, это ужасно. Ой, ой. Надо, конечно, надо думать о себе и своей жизни. А кто, блядь, о вас подумает, если не вы, по сути? Потому что всем остальным по факту вообще похер. Просто похер. Можете какую-нибудь передачу про это начать снимать? Да какая передача? Вы что? Ты же недавно такая умная стала. Зачем совет даешь, как будто уже жизнь долгую прожила? Да я не даю советы. Меня спрашивают, я отвечаю. Мне-то, по сути, тоже вообще пофигу. Вот я про что и говорю. Всем на всех срать. Мне-то тоже пофигу, кто там кого бьет, кто там кому изменяет. Ну, и меня тут человек сейчас спрашивает в эфире, типа, да? Я, соответственно, говорю свое мнение. И все. Никому советов не даю. Особенно непрошенных. Высказываю лишь просто свое мнение. И говорю так, как я сейчас думаю. И ну, как бы я никогда не сделала там, опять же, с собой ради мужика. Да я лучше, я не знаю, я лучше месяц в слезах, соплях буду валяться тут в запое в каком-нибудь и переживать, что это мой любимый там мне как-то навредил, нежели остаться с этим любимым там до поры до времени, он адекватный, а потом опять у него что-нибудь щелкнул, тебя или отпиздил, или убил, или еще там что-нибудь сделал. Ну вот оно нам надо, девчонкам молодым. Изучила состав освежителя. Нет, кстати. Я на туалете так долго не сижу. Вы все еще отчетливо видите шрамы после операции на груди? Нет. У меня вообще шрамы еле заметные. Вот их просто практически не видно, потому что доступ был по ореоле. То есть вот он вокруг идет, вот здесь вот. Ну, его вообще не видно. Так пишет, но мы Димасику тут совсем внимания не уделили. Мне многого не надо. Тебе надо только ноги, мы уже поняли. Димасик какой. Он не будет вас бить. Не будет вам изменять. Ему ноги главное.
Должен ли мужчина обеспечивать? Ну, я вам так скажу. Вообще вам, по сути, и вы, никто никому не должен. Но мужчина, если он вступает в отношения с женщиной в адекватные, во взрослые, в осознанные отношения, он должен брать ответственность не только уже за себя, но и за свою женщину. Соответственно, за какие-то там, может быть, ее проблемы, за там тот же съем квартиры, там, например, если она до этого ее сама. Потому что я считаю, что женщина всегда должна стоять за мужчиной. Мужчина идет немножко выше ее. Она стоит за ним. Он ее опора, он ее защита и т.д. и т.п. У вас может быть там общий бюджет, ясен, красен, там еще что, какие-то вот общие планы. Сваливать ответственности на свои хрупкие женские плечи, даже в финансовом плане. Когда вы начинаете вот так вот, ну как сказать, делать то, что по сути должен делать мужик, ну не должен, да, так вот принято, блядь, у нас. Яйца себе отращиваете просто и все, а мужчину занижаете. И рано или поздно завоеватель, мужик это кормилец, мужик это самец, который просто даже хату не может там, допустим, оплатить. Это в любом случае немножко бьет по его самооценке. И он, конечно, может говорить вам спасибо, но внутри это совершенно не так работает. Я буду стоять у тебя за спиной, поддерживать тебя, обнимать тебя вот так сзади, но не спереди. Как только я окажусь спереди, все, ты окажешься подо мной. А это уже не годится. Очень много отношений, где там и царь, и бог, и туда-сюда. Ну, кому-то и такой формат подходит, мне не подходит. То есть я не готова. Все-таки я хочу стоять там, за спинкой. Неужели ты на унитазе? Да. Вот я. Ну, я
нравится. Все-таки мне нравятся мужики, раз уж мы разговариваем о мужиках, соответственно, мне нравятся мужики. Да я не вино пью, я не пью вино, мне от вина вообще ужасно плохо. Шурик, красоточка. Вот пацаны пишут без фоток, какие-то фейковые. Кто вы, люди? А ты дома не в домашнем? Дома... Кстати, я просто... Нет, я вообще дома в домашнем. Просто это я вот недавно с магазина пришла, еще не переоделась. А так-то я всегда... Вот у меня тут шортики лежат. В лимфе, и потом навсегда стоит там, плохо влияет на здоровье. Слышала, слышала, ребят, слышала. Но я об этом не думаю. Знаете, и московским воздухом очень вредно дышать. И, не знаю, колбаску с магазина вредно кушать. И курочку напичканную антибиотиками тоже. Да все. Скоро ты узнаешь, что я. Кто ты? Миша не боится один сидеть, вы в разных комнатах чаще, чем вместе. А что ему бояться? Он же дома, он в квартире. Я могу уйти в ванну, валяться в ванне там 1,5 часа. Он сидит в зале, там мультики смотрит или еще что-нибудь делает. А чем ему бояться? Сколько сейчас тату уже? Ну, получается, было... Одно дело, если вы разговариваете с человеком, доносите ему там свое мнение, свои переживания, он слышит, там старается, это одно дело. А другое дело, если когда он вас не слышит, когда ему поебатор вообще полный, и вы постоянно находитесь в дискомфорте, тогда, конечно, стоит. Почему вы разошлись с мужем? Если Миха в 15 захочет набить татухи, разрешишь? Ну, говорят, типа с 18 можно, с 18 разрешу. Пиво любишь с сыром косичка? Конечно, а кто не любит? Если нет парня, есть 3 детей, больше за любви, как бы.
Дит. И опять сколько историй, вот это вот про отрубленные руки, про задушили шнурком, и вот так и думаешь. Как раз на раз, походу, не приходится. Ну, я на самом деле парюсь этим моментом. То есть, если вот знакомишься там с каким-то мужиком, я начинаю думать, а ты точно адекватна? А ты меня потом не волонешь, если я тебя откажу? Я, ребят, не знаю, что делать в этой ситуации. Это, блядь, угроза жизни. Я не знаю, что делать. Охрану к себе представлять, не сваливать в другой город. Я не знаю, что делать, честно. У тебя есть парень? Нет. Тебе 26, мне 28 будет через... Ты бы смогла стать суррогатной мамой? Нет. Я не готова вот это вот вынашивать, отращивать живот 9 месяцев, потом отдавать его кому-то. Ну его нафиг. Что пьешь такой вкусный компот? Такие бокалы, это не Валберис, это Икеа. Они серые, очень подходят мне под интерьер моей хаты, поэтому я их урвала. Винишко я праздник девчат. Но завтра рабочий день, поэтому не праздник девчат. Поэтому не вариант куда-то сходить и с кем-то потусить. Завтра рабочий день. Что для тебя табу в волшебстве? Фуд-фетиш, блядь. Коньяк. Занимаешься спортом? Такая хорошая. Говорю, нифига не занимаюсь спортом. Вообще ленивая я овца. Расскажи про от всего. То есть, чтоб немножко... Ой, ребят, простите, мне нужно прерваться на видеозвонок. А, уже не нужно, походу. Уже, знаете, бывает это в WhatsApp, начнешь писать, нечаянно жирным пальцем тыкнешь, и звонок идет. Наверное, нечаянно мне. Ребят, я с вами. Ваня, она потому что от Мишки прячется, да. И потому что покурить можно.
Ты тоже стики использованные обратно в пачку кладешь? Да. Кто звонил? Ошиблись номером. В этом году, соответственно, мы будем еще допом заниматься дополнительно. Ну, я считаю, если, например, честно скажу, я не могу, у меня до трясучки, я не могу. Я начинаю с ним заниматься, начинается какой-нибудь тупняк, еще что-то, у меня не хватает нервов. Поэтому я считаю, что я лучше буду... Ну, у меня один ребенок еще, не знаю, не научился ни писать, ни считать, там, ни еще что-то, поэтому... Оля, ответь мне в директ. Я сейчас в прямом эфире, поэтому не могу ответить никому в директ. Прикиньте, я только сейчас поняла, что со мной Лилуша. Просто посмотрите на это. Боже, доча, ты уснула? Ты уснула, пока я тут болтаю? Да серьезно, божечки мои. Ну все, спим. Спим. Вот именно, мы же научились писать. Ну, я говорю, у меня еще есть год. Вот чуть попозже я об этом задумаюсь, а пока я как просто представлю, у меня в дрожь бросает, я даже не хочу сейчас об этом париться. Вот чуть попозже обязательно этим займусь, этой всей школьной подготовкой, предподготовкой, вот это вот. Хвост вертолет. Там не то, что... Там пипец. Там вот так вот он, ходуном. Курить не хочешь бросить? Пока что нет. У тебя коврик из Икеа, он новый в таком идеальном состоянии. Это уже старый коврик, я его просто очень часто стираю. Ну, типа, я там 2 дня по нему потопталась, увидела там какой-нибудь волос или еще что-то, все в стирку пошло. Я его не затаптываю до талого, чтобы он уже не белый, а серый был. Вот в этой всяких этой требухе аж. Добавлять музыку в Телеграм. Да вот не знаю. Нету что-то пока новых музык. Новых музык. Так. Читал и находил. Так, ребят, секунду, я с ванны выхожу. Миша, а ты бы не хотел выкинуть то, что ты поел? Чай зарядку поставлю, ребят? Хак.
Похенька. Говорю 40 раз, 4 раза. Приятно тебя слушать, когда ты компот пьешь. Это лучший комплимент девочки. Оль, смогла бы сделать аморт. Столкнулась с тем, что все окружение против. Думаю, может, это моя позиция неправильно. Короче, я так скажу. Если я этого не хочу, например, так получилось, я понимаю, что я к этому не готова, ни морально, ни материально, потому что ребенок это не дешевое удовольствие, я бы смогла. И я не осуждаю тех, кто это делает. Я осуждаю только тех, кто не, скажем так, не хочет детей и не использует методы контрацепции разные, постоянно залетает, а потом хватается за голову и, ой, что же делать, надо сделать аборт. Как говорится, не хочешь детей, ты знаешь, что нужно делать, чтобы детей не было, потому что все люди взрослые и знают, от чего дети появляются. Но я не говорю о том, что вот, типа, там, оп, так получилось, там, да. Он порвался там или еще что-нибудь. Ну, всякое бывает. Ну, в общем, вы поняли. Как заработать на машину? Тот же вопрос. У меня к вам, ребята. Как заработать на машину? Мне вот тоже надо заработать на машину. Боже, Джан Халиб играет, мой любимый. Вот, девочки, сегодня 8 марта. Я желаю вам всем такого мужика, как Джан Халиб, который поет вот эти все песни своей какой-то бабе определенной. Короче, чтобы это вот все для вас было, понятно? Мой посыл. Очень ждем вас в СПБ. А кто меня ждет в СПБ? Мои жалюзи не день-ночь. Ну, они день-ночь, но они не blackout. То есть они свет все равно немножко пропускают. Они не делают идеальную темноту. Компот с сахаром варишь? Компот варю с сахарозаменителем, потому что сахар я не ем. У тебя же есть машина. Ну, у меня есть машина, но вы же помните, что эта машина, мне нужно денежки за нее отдавать. Поэтому я интересуюсь тем же вопросом. Мне, например, 200 надо отдать. И думала снимать влоги на YouTube. Не думала, не знаю, что туда снимать. Мне очень нравятся две твои части тела. Интересно, это правая нога и левая нога, или это что-то другое? Вам не нравится наш город, Михаил Бузович? Почему? Я была в Питере, мне очень нравится этот город. И Миша там был, но он там был маленький просто. Кто поет песню? Джан Халиб поет песню. «Во сне» называется. Хорошая. А еще вот это моя любимая «Искал, нашел». Шикарная. Миша спит? А, спит. Вот он. Вон он. Как погода? Снег навалил, опять 3 тонны. Не весна вообще, непонятно что. Миша, аккуратно. Миш, ну аккуратно, не пинай меня. Сегодняшнее фото просто огнище, какая фигура. Ну, эту первую фотку, короче, я удалила, потому что там уж сильно начали меня бомбить. Оля, это перебор, Оля, это ужас какой. Что с локтем у Миха? А это вот у него, он расчесал, короче, у него там, ну, аллергия.
атопический дерматит. Аллергия у него вылазит периодически. Он расчесал, занес какую-то бактерию, видать, инфекцию, что воспаление пошло, и я фукарцином нахрен весь локоть замазала. Ты Мишу укладываешь или он сам? Сейчас сам, конечно. Ну, 6 лет, пусть сам засыпает. Я уже свое отукладывалась, все. Как думаешь, кто облил краской Дерябину? Хейтеры какие-нибудь вонючие? Страшно ожидать от них вообще неизвестно чего. В школу в 7 пойдут. Да, в 7 полных лет, в 7. Да, я, кстати, на каплях, если что, постоянно. Оля, расскажи секрет, как быть такой счастливой. А нет секрета, потому что я не всегда счастливая, я же тоже человек. Я могу и грустить, и переживать, и т.д. и т.п. Да просто, не знаю, дзен какой-то поймать вообще по этой жизни. Ну, типа, жить в кайф для себя. Не париться ни о чем, не переживать, забивать хер на людей, которые недостойны твоего внимания. Наверное, только стрёмные несчастливые бабы пишут под фото стрёмные комменты. Ну, я не знаю. Всякие, конечно, пишут. У всех, видите, разное мировоззрение, там, т.д. и т.п. Для кого-то. Ну, опять же, потому что идет этот бабкинский стереотип, что татуировки того ужаса, того плохо, тут же подключается ты же, я ж мать, понимаете? И все, у людей начинается, вот, я вам говорю, я уже к этому привыкла, потому что, например, лето, когда большая часть тела открыта и видно татуировки, я иду с ребенком, знаете, сколько я взглядов ловлю? Ну, во-первых, я молодая, то есть, ну, как бы я мать молодая. Мне 28, ребенку 6. Я родила его в 22 года, это молодо. В основном там они все 30, там 30 уже с копейками лет. И я иду такая. Еще и вся в татуировках. Они меня так обсмотрят с ног до головы, что просто жесть. Когда ты такой стала? Какой? Как компот варишь? Засыпала сухофрукты в воду, поставила на 5, оно там покипело, минуточек 40 выключила, и оно там само дошло. Стаканы икеевские, в наборе 4 штуки, цена, я не помню, 500 или 600 рублей за 4 штуки. Вот на 2 часу закончился стакан, надо новый начислять. Сейчас я вам покажу. Татухи, но не все. Короче, у меня есть вот тут вот, но вот эту я не могу. И вот здесь вот. Вот эту надпись сделала. Ну и вот здесь вот сделала. И вот на спине сделала. Ну, мне кайф, короче. Зачем нормальное тело забивать татухами? Ладно, шрамы. Вообще изначально, девочки, я забивала ноги из-за растяжек. У меня просто были дичайшие растяжки фиолетового цвета после родов. А для меня мое тело это... Я типа не понимала, как я буду жить с этой хуйней фиолетовой на ногах. А так как мне татуировки всегда очень нравились, я решила их забить. Я забила ноги, мне все понравилось. И я
Ну, давайте еще обрыгаемся там. И я решила делать это дальше. Миш, ты что, куку, что ли? Зачем в рот себе пхаешь это? Какую-то херь себе в рот запхал, начал этот рвотный рефлекс. Сейчас, ребят, подождите, пожалуйста. Я выкину то, что тут Михаил поел. То он поел эти свои йогурты. Йогурты. Миш, за собой убирать вообще-то надо. Ага, я тут не нанималась как бы. Ага, вот тебе и ага. По тротуарам. Вы слышите, какие песни, девочки? Это совсем уже. Ой, пьяным пошел. Даром. Думаю, даром. Так, Это дальше. что, мороженка? У вас однушка, у меня студия. Я подбежала к тебе знакомиться. Ну, Димасик, да кто ты, господи? Ты уже который месяц мне пишешь, хоть покажись. Ты кто вообще? Сахар в компот не добавляю. Добавляю исключительно сахарозаменитель. Коловрат. Да, коловрат у меня. Вторым будешь беременная, вся в татухах, это жесть будет. Не факт. На животе, тьфу-тьфу, слава богу, у меня ничего не было. У меня на ляжках было. Что? Ты все равно еще не поднимаешь. Нет. Покажи свой сахарозаменитель. Да, него, Миша, аккуратно. У меня обычный, стандартный, вот, фит-парад называется. Такой вот он. И я там буквально ложечку добавляю в компот, и он сладкий-сладкий получается. Даже бывает, если сильно сладкий, я разбавляю водой. Так, пошли в директ, любовь моя. Так, пиши в директ, любовь моя. И пообщаемся. Люблю вас. А смотрите, я еще сегодня купила Рафаэлло. С Рафаэлки. Первый раз со вкусом малины. Они такие вкусные, Я тоже очень. хочу одну. Ну, ешь. По тебе. Ё-моё, уже всё. Когда стала любить себя и думать только о себе? Когда рассталась. А когда еще? В основном это происходит. Потому что когда ты в отношениях, в определенных, в которых ты не думаешь о себе, а думаешь о другом человеке, естественно, после этих отношений, если ты что-то там у себя в голове решаешь и проводишь какой-то анализ, начинаешь понимать, что ты делала там не так, и как нужно делать по факту. И именно после вот этих отношений, которые у меня закончились, я поняла, что я все-таки себя должна любить, делать все для себя. И только потом уже будут это делать для меня все остальные. Повкуснее. Хорош! Еще одну и все. Хорошо, я знаю, что еще одну есть. Носишь бюстгальтер? Редко. Ну, сейчас я без него.
Не думала пирсинг сделать где-нибудь на теле. У меня есть. Вот он. В пупке. А ты после развода долго свободна была? Нет, недолго. Вот сейчас, после расставания, я дольше свободная, чем была после развода. После развода просто, ну, кто знает, кто помнит, кто наблюдал там за нами на Доме 2, я, конечно, вообще летела с дома пятками сверкая и от Глеба. Просто лишь бы вырваться нахрен оттуда. Ну и подвернулся, так получилось, человек, который я посмотрела и поняла, что, боже, ну, типа, вот она, наверное, моя тихая гавань, не пьет, не курит, там, тры-ты, работящий, все, стабильный, серьезный. Ну, я даже как бы особо не думала, не задумываясь, не выбирала, прям нырнула туда. В омут с головой, короче, ушла. Ну, вот, считайте, 4 года была там. Женя, вообще не общаетесь? Нет, вообще не общаемся. Если только он мне напишет что-то по поводу тачки. Не больше. Ну, если честно, я не вижу смысла общаться. Вообще никак. А зачем? Все. Ну, типа, у меня своя жизнь, у него своя жизнь. Зачем нам общаться? До свидания. Вы слышите, какие мне песни играют? Миша у меня в ногах подлазит. Угу. Я думала, ты грудь покажешь. Что? Сын сам по себе ходит, может долго находиться сам по себе. Конечно, а что нет? Вот он со мной в комнате. Ну, подумаешь, я общаюсь с вами, он тут своими делами занимается. Да я и так с ним 24/7, ребят. То, что я как бы там час сижу в эфире, ну, я думаю, он тут с ума не сойдет от того, что меня нет в его компании. Что больше любишь, вино или пиво? Пиво, потому что от вина мне пипец как плохо, мне вообще оно не идет. Вот если я вот такой вот стакан выпью вина, я буду в говнище, вообще в кашу просто полную. Получается, он подарил сперва тебе машину, а потом плати за нее. Ну, типа того, да. Да, ну, не буду вдаваться в подробности, но, короче, суть в том, что я Лилу на него зарычала, он ее затрахал. Ушел. Кто рычит на детей, а? Кто рычит на детей? Ну, хотя он сам виноват. Я, конечно, ее тоже ругаю, ну и его ругаю, когда он начинает ее дрюкать. Сейчас я схожу к Михаилу. Так мило. А почему перестала носить желтое золото? А вот не знаю. У меня вот прям на доме я еще была. Я, в принципе, была вся в желтом золоте. Короче, поняли? Не, я
Не из той категории, которая типа такая подорвалась. О боже, Миша, что случилось? Почему ты плачешь? Ты. Если он где-то сам косяка впорол и плачет, я говорю, сорян, сам виноват. Я в этом плане вообще не сюсюкаюсь. Вот я сейчас зашла к нему и сказала, говорю, нехер лезть к собаке и ее доставать. Это тоже живое существо, которое там что-то может не нравиться, и т.д. и т.п. Сам виноват. Ну, лежит, ничего мне не ответил, лежит. В толчок оббегаешься, еще и с утра будешь болеть. Вот прям с кайфом, чтобы выпить это 2-3 бутылки, не больше. Ох уж этот Димасик. Димасик, Димасик, тебя запомнили. Завтра, чтобы в ЖК Новый Зеленоград курьер с кольцом стоял. Позови малыш. Где цветы тогда на праздник от Димасика? Я не поняла, Димасик. Где мои тюльпаны? Так, то. Ой, так я их люблю, эти гаязы. Не, у меня не 16,5, у меня вот этот палец вообще маленький, у меня сваливается все с него 15,5. Губа верхняя меньше, а просто они у меня сейчас не накрашены. Я ж когда крашу, я контур выделяю, они смотрятся больше. А сейчас они не накрашены, поэтому так. Оль, как правильно выбрать форму бровей? Наверное, вот эту неделю его подержу дома, чтобы залечить это все дело, и потом уже отправлю в сад. Подождите, ребят, секундочку. Мне нужно ответить в WhatsApp. Секунда.
Решаю по поводу днюхи. Оля, сегодня классный эфир, чаще таки проводи, будет больше подписчиков. А почему классный? Потому что я пью компот? Или почему? Или что? Да, у ДМК завтра ДР. ДМК завтра 28. Исполняется у нас месяц разница. У него 9 марта, а у меня 9 апреля. Ну и там чат был этот по поводу днюхи, короче. А я пойду, ребята, а я пойду. Вот пойду и как отмечу, так отмечу. Ты работаешь где-то или только в Инстаграм? Только в Инстаграм. У меня магазин корейской косметики. Ссылка в шапке профиля, ребят. Подходи, налетай, близ Азию разбирай. Сейчас, секунда. Так, я тут.